Сегодня в городе Чернигове проводит, проходит первый всеукраинский турнир по художественной гимнастике «Перлина Полисся». Турнир проходит при поддержке мискового головы Александра Соколова, депутата областной рады Кулича Валерия. Такой турнир проходит в нашем городе первый раз. К нам приехали гости из города Луцка, из города Славутича, из города Киева школа Дерюгиных, США номер 3 и Киев США Алим. Наши команды представлены детской спортивной школой Чернигов и Черниговской областной школой высшего спортивного мастерства. Всего в турнире участвуют 100 гимнасток. Девочки будут соревноваться два дня, показывают свое мастерство и 18 числа будет парад награждения. Такие турниры очень полезно проводить в нашем городе для популяризации нашего вида художественной гимнастики, чтобы привлечь как можно больше деток для занятий таким прекрасным видом спорта. Самое интересное, что сегодня будет, что завтра? Парад открытия еще сегодня будет? Да, сегодня будет у нас 17.30 парад открытия, после чего состоится гала-концерт с участием лучших показательных выступлений наших коллективов города Чернигова. Коллектива нашего детской спортивной школы Чернигов. После этого состоится сладкий стол для всех участников с конкурсами, где они смогут поменяться памятными сувенирами о своих городах. Я понял. И, э, насколько регулярно будет проводиться этот турнир ежегодно, да? Да, мы планируем вести такую традицию и проводить каждый год этот турнир. Надеемся, что с каждым годом он будет все ярче, красочнее и сильнее. Спасибо.